А в этом видео вы узнаете про артиллерийские системы, которые показаны на форуме «Армия-2024». Поехали! Некоторые личности считают, что у Российской Федерации не осталось самоходок, но в этом видео я покажу самые разные артиллерийские установки, от самых маленьких и юрких до огромных систем залпового огня. МСТ-С – самоходная гаубица с индексом 2С-19, способная перемещать свою массу в 42 тонны со скоростью 60 км в час и уничтожать цели на дистанции до 30 км, в том числе и вражеские объекты за пределами видимости. Артиллерийская машина ничем не уступает лучшим западным образцам, а во многом и даже их превосходит. 2С-19 серийно выпускалась с 1988 года и успешно выполняла боевые задачи в нескольких боевых конфликтах. Но после ряда модернизаций она не потеряла своей актуальности и по сей день стоит на вооружении не только армии России, но и других стран. МСТ-С используются на Украинском театре военных действий и вооруженными силами Российской Федерации и ВСУ. Другое дело, что российская сторона располагает куда более многочисленным парком артсамоходов, чем украинская. Свыше 600 единиц против 35 к началу СВО по данным The Military Balance. А во-вторых, российские МСТы, в отличие от своих украинских подружек, до СВО успели подвергнуться серьезной модернизации. В частности, российская модификация МСТ-С получила модернизированную 152 мм гаубицу 2А64М2 с повышенной скорострельностью до 10 выстрелов в минуту против 7-8 у базовой модели и эффективностью огня, а также модернизированную автоматизированную систему управления наведением и огнем с улучшенными точностными характеристиками и с возможностью отображения электронной карты местности. Модернизированная автоматизированная система управления огнем и наведения обеспечивает выполнение противоогневого маневра с автономным определением текущих координат, автоматический расчет установок для стрельбы с закрытых огневых позиций, наводку орудия и ее восстановление после выстрела осуществляется автоматически. Ну а больше моих фото и видео вне моделизма вы можете найти на моей страничке на Boosty. Там вы также сможете поддержать мою деятельность и попасть в титры к видео. Ссылочка на Boosty есть в описании к видео, так что тоже рекомендую подписаться еще и на мой Telegram. Там оперативно выходит информация о моих новых видео на канале Dasha Models и Dasha Technic. Ссылочка на Telegram есть тоже в описании. Ну а самый главный экспонат форума «Армия-2024», на мой взгляд, это самоходное орудие «Клевер». Как сделать так, чтобы относительно устаревшая гаубица Д-30 стала актуальным типом артиллерийского вооружения, еще способного серьезно осложнить жизнь оппоненту? Ответ был найден на военно-технической выставке форума «Армия-2024», где была представлена классическая Д-30, которая установлена на роботизированную платформу МТС-15 «Клевер». И сообщается, что такое гусеничное шасси будет незаменимо в противоборстве пехотным подразделениям и уничтожению артиллерийских установок, потому что максимальная дальность и мобильность платформы 15 км. Пушка оснащена барабаном на 4 выстрела, который перезаряжается в автоматическом режиме. Установка может разгоняться до 12 км в час с запасом хода до 120 км. Управляется роботизированная САУ-оператором с расстояния в 500 метров замаскированных позиций. А это реактивные системы залпового огня «Торнадо-С». Они одни из лучших в своем классе, опережая противника на голову, и недавно в их пользу перевесила чашу весов с появлением новых высокоточных дальнобойных боеприпасов, которые могут быть произведены массово. И начнем с того, что рассмотрим отличия между РСЗО «Смерч» и «Торнадо-С». И они на самом деле не так уж и многочисленны. Новинку компьютеризировали и связали со спутником, что позволило достичь высокой точности стрельбы классическими снарядами, используемыми РСЗО «Смерч». У нас на складах еще осталось немало таких снарядов, а благодаря упрощенным вычислениям и быстрой привязке к местности они хорошо подходят для площадных целей, где не нужна высокая точность или где есть трудности с разведкой. Американские СМИ утверждают, что эти боеприпасы «Торнадо-С» активно использовала против гаубиц М777, штабов и других целей. И в итоге РСЗО фактически стала единственным оружием. Она объединяет практически все положительные качества современной артиллерии и создает сильнейшую конкуренцию для западных систем, превосходя их по ряду параметров. Особо стоит отметить возможность наведения по лазерному лучу, самонаведение и точную работу с неуправляемыми боеприпасами. Кроме того, широкое распространение таких боеприпасов позволяет говорить о лидерстве на реальном поле боя.
В рамках модернизации РСЗО, стоящих на вооружении Вооруженных сил Российской Федерации по программе «Торнадо», на замену «Градам» была принята новая система «Торнадо-Г». Промышленностью создана новая линейка неуправляемых и корректируемых ракетных снарядов в калибре 122 мм, предназначенных для систем залпового огня 9К-51М «Торнадо-Г». Главное их отличие от предыдущего поколения ракет заключается в увеличенной дальности стрельбы и в улучшенной точности. Точные характеристики дальности новых ракет не названы, но, по словам источников, этот параметр значительно превышает 40 км, максимальную дальность существующих снарядов. Вопрос повышения точности, к сожалению, не раскрыли, а как он решен и какие показатели получены, тоже не сообщается. Модернизированная РСЗО «Град-Д» сохраняет полную совместимость со всей номенклатурой неуправляемых 122 мм ракетных снарядов для старого «Града». Одновременно с этим она может использовать новый набор боеприпасов, созданный в последние годы. Ранее было известно о существовании от 5 до 7 перспективных ракет. Новое семейство, недавно доведенное до производства, включает еще несколько образцов. А этот малыш предназначен для оперативной переброски миномета, причем миномета мощного калибра 120 мм. Он установлен на компактном шасси «Квадрига», во-первых, роботизированном, а во-вторых, с электрическим двигателем. Запас хода от штатного аккумулятора 25 км. Электродвигатель обеспечивает машине дополнительную скрытность, работает тихо и без значительного теплового фона, заметного для тепловизоров врага. Боекомплект 16 снарядов. Уникальная ходовая часть позволяет машине ехать боком. Двигатель электрический и практически бесшумный. Госкорпорация Ростех представила на форуме «Армия-2024» колесную гаубицу «Мальва». Эта самоходная артиллерийская установка поставляется в войска России с 2023 года, а теперь впервые серийный образец был продемонстрирован на выставке. «Мальва» может поражать цели на дистанциях в несколько десятков километров. Современное орудие, боеприпасы и новейшая система управления огнем обеспечивает установке высокую боевую эффективность, сообщил Ростех. Госиспытание гаубица успешно прошла летом 2023 года. Создали «Мальву» на Нижегородском ЦНИИ «Буревестник» и назвали так в честь рода травянистых растений семейства мальвовые. Такой выбор продолжает традиции наименования военной техники цветочными именами. В России уже, например, есть САУ «Гвоздика», «Акация» и «Пион». 152-мм самоходное артиллерийское орудие 2С-43 «Мальва» создано на базе шасси БАС с колесной формулой 8х8. Арт-установка предназначена для поражения командных пунктов, оборонительных сооружений, артиллерийских и ракетных минометных батарей, систем ПВО, колонн бронетехники и живой силы противника. У гаубицы есть режим стрельбы «Одновременный огневой налет». Несколько выпущенных боеприпасов одновременно достигают цели. И у орудия есть автономный энергетический агрегат для обеспечения электричеством на позициях. За счет колесного шасси «Мальва» может быстро разворачиваться на позиции и покидать ее, а с помощью САУ можно уничтожать практически любые объекты на дальности более 24 км. Скорострельность гаубицы составляет 7 выстрелов в минуту, а боезапас состоит из нескольких десятков снарядов. «Мальва» способна проехать по дорогам общего пользования без дозаправки 1000 км, а за счет полного привода и мощного дизельного двигателя преодолевать и бездорожье. Ее можно транспортировать и на самолете Ил-76. А это комплекс дистанционного минирования и земледелия. В первые дни украинского наступления весь мир облетели кадры подрыва западной техники на минных полях. Немецкие танки «Леопард», американские БМП «Брэдли». Другая бронированная техника, которую ВСУ бросали в бой, регулярно подрывалась на минах, которые дистанционно устанавливали комплексы земледелия. И интересный факт: пострадала от наших мин и та западная техника, которая в принципе должна была с ними бороться. На фото и видеокадрах видны поставленные на Украину из Финляндии бронированные машины разминирования, сделанные на базе танков «Леопард-2». Конечно, уничтожение западных колонн не стоит приписывать только одним лишь комплексам земледелия. Над решением этой задачи постарались и наши вертолетчики, и операторы дронов «Камикадзе Ланцет», и расчеты переносных противотанковых комплексов. Однако свою большую лепту в общую копилку победы комплексы земледелия несомненно внесли. В принципе, система дистанционного минирования стоит на вооружении армии уже достаточно давно, и пионерами здесь являются универсальные минные заградители на базе автомобиля ЗИЛ-131. При всей неприхотливости этого комплекса у них есть один большой недостаток – небольшая дальность минирования, которая составляет всего 120 метров.
А впервые земледелие продемонстрировали на параде в 2020 году. И, кстати, большой видеообзор с репетицией этого парада у меня есть на канале. А в состав комплекса входит и боевая машина на шасси высокой проходимости, и транспортно-заряжающая машина, и транспортно-пусковые контейнеры с инженерными боеприпасами. Задача системы – оперативно создавать минные поля на особо опасных направлениях на расстоянии от 5 до 15 километров. А это ТОС-2. Дальность тяжелой огнеметной системы ТОС-2 «Тосочка» за время специальной военной операции на Украине увеличена. Новейшая ТОС-2 «Тосочка» предназначена для зачистки зданий, бункеров и полевых укреплений, а также уничтожения легкобронированных машин и транспортных средств противника. Для стрельбы применяются неуправляемые ракетные снаряды в термобарическом и зажигательном снаряжении. Стоит на вооружении войск РХБЗ. Реализована на колесном шасси автомобиля «Урал» с бронированной кабиной. В Минобороны РФ отметили высокую огневую мощь боевой машины ТОС-2 и ее маневренность, высокую мобильность за счет колесного шасси и дальность стрельбы до 20 километров. Впервые на форуме можно было вблизи рассмотреть ФЛОКС. Это САУ предназначается для поражения живой силы артиллерийских и минометных батарей, ракетных установок, бронированных целей, а также огневых средств и пунктов управления противника. Самоходное артиллерийское орудие 2С-40 было построено на платформе полноприводного автомобиля повышенной проходимости «Урал» с колесной формулой 6х6. Машина имеет пятиместную бронированную кабину, в которой располагается водитель и артиллерийский расчет из командира орудия и заряжающего. Ввозимый боекомплект у ФЛОКСа тоже защищен броней, способный выдержать попадание пуль и осколков. В задней части автомобиля на поворотной площадке находится необитаемый орудийный модуль, наведением которого управляет командир со своего рабочего места в кабине машины. Официальное сообщение о начале серийного производства САУ 2С-40 появилось 15 августа 2022 года, и не исключено, что на принятие заказчиком решения наконец-то пустить ФЛОКС в серию серьезно повлияла специальная военная операция. Береговой ракетный комплекс «Бастион». Ракеты «Бастионов» летят вдвое дольше своих предшественников, а в наиболее модернизированном варианте несут ракеты «Оникс», которые способны пустить на дно все крупные боевые корабли, которые попробуют заплыть в Черное или Балтийское море. Ровно как и приблизиться к Русскому северу или Дальнему Востоку. То есть, по сути, они предназначены уже не для обеспечения береговой охраны, а позволяют установить господство над акваторией таких морей, как Черное или Балтийское. И мало того, бастионы собираются вместо «Ониксов» вооружить теперь гиперзвуковыми ракетами «Циркон». То есть теперь речь идет о поражении целей на 1500 километров дальности, при отсутствии даже теоретической возможности защититься. И уже совсем для полного счастья стоит напомнить, что береговые ракетные комплексы таковые только по названию. Конечно, бастионы с удовольствием пустят на дно любой корабль противника, приближающийся на дальность выстрела к нашим берегам. Но, как показал опыт, они и отлично ведут огонь по целям сухопутным. Их уже как-то трудно отнести к сугубо оборонительному оружию, коим по определению является все, что к береговым войскам относится. А перед вами зенитно-ракетный комплекс ТОР-М2К на колесном шасси. Первые модификации ТОРа базировались на гусеничном шасси ГМ-355, а в дальнейшем его заменили на более новое ГМ-5955, а в рамках развития проекта ТОР-М1 предполагались колесные варианты ЗРК. Ключевым элементом ЗРК-линейки ТОР является так называемый зенитный ракетный модуль, поворотная башня с пусковой установкой, дополненная другим оборудованием. Такие изделия могут монтироваться на разные шасси, что уже неоднократно подтверждалось на практике. К настоящему времени потенциальный заказчик имеет возможность выбрать ЗРК на более интересной для него платформе. Некоторые из предложенных вариантов уже дошли до серии. И, кстати, на моем втором канале Dasha Models есть отдельное видео, где я строю модель зенитного комплекса ТОР на гусеничном шасси. И это были все интересные самоходные артиллерийские и ракетные комплексы, показанные на форуме «Армия-2024». Также я рекомендую посмотреть специальный выпуск про танковые новинки форума. И не забывайте подписываться на мои каналы на YouTube, Рутюб, ВК, Дзен и поддерживать меня на Бусти. Все ссылочки есть в описании. До новых встреч. Пока-пока.